снизу. Идите нахуй. Так, привет, ребята. У меня две новости. Смотрите, что я построил. Фонд ACP. Смотрите. Это самая лучшая постройка из Лего, что я строил за свою жизнь. Вот смотрите. Гарри Поттер. Магия вне Хогвартса запрещена. Так, ну, собственно, здесь есть дед, чумной доктор и маска... Что там, блин? Маска одержимости, во. Спец по ICP. В общем, охуеть. Так, а вторая новость великолепная. Ой, я в Крым еду. Так что видео вы увидите послезавтра ночью. Так что, бля, это полная хуйня. Вообще, ну что сказать. Ну, в Крым еду в санаторий с бабушкой. И построил заранее фонд ACP. Уля-ля. Ну, в общем, пока. И вы че за хуйня?